Молится ли Бог Богу? Что? Поклоняется ли Бог Богу? Молится ли Бог Богу? Да, молится ли Бог Богу. Но как Бог может... Ты права. Это не имеет смысла. Так что здесь в Библии Матфей 26:39 говорится: «И отойдя от них подальше, Иисус пал ниц и стал молиться, говоря: Отец мой, если это возможно, пусть минет меня чаша сия». Ты читаешь Евангелие от Матфея? Да, это Евангелие от Матфея. Это было перед его смертью. Хорошо. Перед тем, как он взошел на крест и был распят. Хорошо. Вот почему он должен был молиться. Так что он... Но если он был Богом на земле, как Бог может молиться Богу?